Незнакомые или малознакомые люди свистят тебе и громко обсуждают твою фигуру? Если ситуация безопасна, не обращай внимания. Игнорируй. А если нет? Звони родственникам или в милицию. А если кто-то из них тебе знаком? Держись спокойно и уверенно. Со спокойным лицом объясни ему, что тебе это неприятно, действительно неприятно. Если парень к тебе хорошо относится, он поймет. Если нет, это тревожный сигнал и для дружбы, и для отношений. Иногда такие ситуации безопасны и просто неприятны. Но иногда это может таить в себе угрозу. Как защитить себя? Приходи к нам и воспользуйся знаниями наших специалистов. Мы готовы тебе помочь.